Всем привет! В ремонте Ресанта SAE 250К. Аппаратом варили во время бурана. Говорят, весь аппарат закрыли. Сварщик так сказал. Только, говорит, вентилятор открытый оставил. Ну вот, результат открытого вентилятора и сварки во время снега. В аппарате сгорели транзисторы. Кнопка тут поплавилась. Вот так. Транзисторы сгорели не просто тихо, а со спецэффектом. Вон там гарь. Сверху внимательно рассмотрел, там в транзисторах дырки попрогорали. Соответственно, и драйвер. Ну, по драйверу тоже видно, вот он. Стабилитроны, резистора. Все позгорало. 10-омный резистор сгорел. По крайней мере, то, что визуально я увидел. Это вот этот. Вот эти компоненты. Резистор, конденсатор. Ну, буду сейчас драйвера перебирать. И транзисторы менять, естественно. Плату вытащил. Вот транзисторы. Взорвались. Вот это получается отверстие. Вот должно быть. Вот так его рассверлили. Поставили быстросъем, не родной. Получается короткий. Только я так и не понял, зачем было так сильно рассверливать, если можно было просто аккуратненько сместить к краю. Ну, если уже не было выхода. Ладно, здесь что-нибудь попробую восстановить. Тут тоже вот она уперлась, аж плату погнула. Вот с платой что. Вот, нашел приблизительно, где, скорее всего, влага попала. Ну, вот тут вот прям видно. Вот здесь. Окислы. Скорее всего, сюда влага и попала. Сюда, вот на размагничивающий диод. Вот, и тут нашел еще тут следы, я так и не понял. То ли это ремонтировали, то ли что. То ли просто сломали, я не знаю. Ну, следов ремонта блока питания не видно. Вот этот диод. Ну, тут. Вот он. На сопле, можно сказать, висит. Здесь на дорожке висит. И тут, получается, тоже. Если тут посмотреть, вот оно видно. Вот, ну сейчас его уберу. Поставлю СМДшный, припаяю. Ладно. Двигаюсь дальше. Отпаял транзисторы. Размагничивающие диоды. Так, вот они транзисторы. Все поразлетались, ноги поотгорали. Этот треснутый. Размагничивающие диоды. Это, кстати, ну, прогорел. Так сказать, не прозванивал, прогорел. У этого ноги отгорели. Конденсатор. Вот этот мне что-то не нравится. Какой-то он надутый. Здесь аж вот отслоился, как будто бы. Как будто он надулся. Ну, его под замену поменяю. Так. Сейчас буду драйвер. Все неисправное убирать. Здесь вот, кстати, диод, который был там напаянный. Я запаял ES2D диод. Усилил дорожки. Все потом лаком зальется. И диод никуда не денется. Это, по крайней мере, будет лучше, чем было. На соплях висел. Убрал все неисправные детали. Разложил новые детали. Прихватил с одного края. Теперь буду все пропаивать. Так, аппарат запустил. Смотрим, что у нас происходит на затворах. На затворах вот такой вот сигнал. 32,5 кГц. Подаем 24 вольта на выход. И 61 кГц. Вот так вот. На всех затворах проверил. Везде сигнал одинаковый, красивый. Все, можно устанавливать транзисторы, запаивать и на проверку его. На одном размагничивающем диоде, на вот этом,
дуга проскочила аж через сам болт. Болт аж приварился к алюминию. На телефон, конечно, нормально не заснять, но вот оно видно. Укатился. Вот он прям аж выгорел. Этого ноги отгорели под корень. Вот теперь решайте, когда снег идет, варить или не варить. Также были поменены диоды снайперные в снайперной цепи. Один был неисправен. Поменял два, одинаковые поставил. Конденсатор тоже заменил. Покрыл плату лаком со стороны деталей до установки транзисторов. Почему? Потому что тут уже вот начал лак лезть. То ли от сырости, то ли от чего, непонятно. Начал вот так вот слазить. Вот, поэтому решил покрыть. Сейчас лак хорошенько просохнет. И потом уже буду ставить размагничивающие диоды и транзисторы. И сразу вот эти столбики дистанционные, пластиковые, к плате на лаках приклеил. Сейчас лак высохнет, они приклеятся. И, скажем так, дальнейшая установка радиаторов будет намного проще и легче, и быстрее. Ну все, транзисторы установлены. Конденсатор, электролит на место запаял. С этой стороны все выглядит вот так. Флюс отмыт. Это следы, которые блестят, это лак с той стороны, который проступил. Вот здесь вот лаком все покрыто. Так, потом что я сделал? Сюда впаял медную пластину. И сюда медную пластину припаял. С этой стороны выглядит вот так. Зачем было рассверливать такое огромное отверстие? Непонятно. Так, все, аппарат я уже проверял. Без нагрузки. Включил, аппарат запускается, на выходе напряжение присутствует. Так что сейчас ставлю плату в корпус, все прикручиваю и будем проверять на балласт его. Ну вот так вот нормально, теперь совпадает как положено. Здесь сейчас крышку подвину переднюю, тоже все совпадет. Уже собрав аппарат в корпус, я вот выяснил, куда делся диод, который был, вот этот там был диод выводной, место СМДшного, вон он. Вот, аппарат был собран на вот такие болты, кровельные шурупы. Вот, и видимо изначально когда крутили, то они отрезанные уже. И он как раз, если посмотреть, я не знаю, что они, ну вот сверлом, да, пусть нет, сверло не лезет, пинцетом. Вот он пинцет. Ну прям четко в край диода попадает. Вот. И вывода вот погнутые немножечко. Сейчас их подправлю. Вот. Таким вот образом снесли детали. Здесь все затянул. Теперь надежно. Все отлично. Сейчас заменю кнопку. Кнопку снял, поставлю новую. Старая расплавилась. Старая, вот она, кнопка. Вот видно, что она. У нее этот вывод дальше торчит сильнее. И выгнутый. Поплавилась. Вся термоклеем была обмазана сверху, заляпана. Вот. Сейчас кнопку заменю. И все, и буду нагружать на балласт. Ну все, аппарат в корпусе, полностью собран. Новую кнопку поставил. Провод установил. Хомутом зафиксировал, чтобы его не вытягивали, не вытянулся. Новые коннекторы поставил, разъемы. Все. Сейчас все четко.
Все, аппарат запустился. Да что тут? Все, лампа светится. На выходе напруга присутствует. Покрыл плату лаком. Получилось как-то так. С той стороны тоже плата покрыта. Так, максимальный ток 160 ампер. Антизалип срабатывает. Ток чуть меньше половины. И на максимум. Все четко. Всем спасибо за просмотр.